кто знает, кем я была в прошлой жизни. Ведь я не всегда была кошкой, а даже не кем-то необычным, кем я являюсь. Пушинка, кушать. О, опять? Ну ладно, пошла. Эй, Пушинка, опять? Что ли? Ну, в следующий раз я тебя обгоню, кошка. Окно опять открыто. Но я никогда не выбегала в пределы двора. Может попробовать? Ух ты, что это там такое? Пушинка, Пушинка. Нет, на этот раз я туда не пойду обратно домой. Я пойду попробую.